Березе гимн хотел давно пропеть за нежность, красоту и белый запах. На срезе в кость я срисовал портрет в ветвях душистых щебетания птахи. Скорбел весной о спильной березе, кровавым соком захлебнулся пень. О ней стихи перетирают прозу, поэта многим удалось пропеть. Крик Иволги почти обрыв у флейты, взгляд к белоствольности невольно обращал. О спиленных пургой не раз жалел бы, но шло в тепло и суще, как щеща. Когда уверовал в березе близ развилки, кривились сёжку и склонялись там. Молились, слезные блуждали блики, здесь зарождался позже лагерь стан. Весна и сок березовый совместны, изгнать могли и зимние недуги. В кругу молоденькие, будто бы невесты, с таким сравнением столько лет пробудут. Из белоствольной был у люльки ощип, на нем качали плачущих младенцев, и зыбкий путь для сыновей и дочек, и вспомнить о березе здесь уместно. Чего не натворил наш мастер из нее, предвестницы и непростой бумаги, нередко заливали в туис мед и на зиму от грызунов для ягод. Береза — дар владыки мироздания, с древнейших пор на дуги, черешки. Как жили бы, когда Господь не дал бы снегам, морозам нашим вопреки? Конечно, стих не дерево в листве, а Богу, давшему плоды от разумения. За варварство над деревом приходится краснеть, благодарить Христа за жар его поленьев.